Так, ребят, приехали в село Студенок с Антоном. По пути заехали посмотреть, что здесь происходит, к нашей подружке, к Марине. Сказать вам, что выгорела выборочно из-за пожара в лесных половина села. Как раз Маринин дом пострадал. Вот мы сейчас покажем вам. Конечно, запах гари здесь ощущается очень сильно. Вот, вот же ее дом буквально, Антон, буквально в воскресенье приезжали, да, к ней? Да. А в понедельник она позвонила уже и сказала, что дома больше нет. До сих пор что-то горит. Это ее именно дом. Буквально в воскресенье приезжали, все было. Все было хорошо. А в понедельник утром, да? Нет, вечером вечер. Под, вечер, под вечер уже. Так что здесь, можно сказать, раз дом соседний сгорел, а там так же само дом сгорел. Печально, конечно, люди остались без ничего.